Сегодня в Кремле зазвонил телефон. Таким образом, Дмитрий Песков, род Путина, был проинформирован о том, что начинается его ежедневный пресс-брифинг по телефону. Почему по телефону? Ну, потому что можно находиться глубоко в бункере и размышлять о судьбе Родины. Значит, журналисты, которых подсоединили на этот раз к этому колу, спрашивали, почему что-то происходит в Крыму. Раньше это не происходило, а теперь вот происходит. Вчера вечером вот эта фотография облетела фактически все социальные сети. Многие задавались, что же это. Потом выяснилось, что горел санаторий «Форос», который называют дачей ФСБ. Там ночевал Путин и другие российские подонки. Прилетел фугасный снаряд. Очевидно, принесли его наши добрые птицы. 3 жирных оккупантов сразу отправились в ад, то есть вытянули вне очереди билеты на концерт Кобзона. А еще 16 получили ранения и теперь не смогут полноценно жить. Вполне возможно, в некотором роде была решена проблема с ногой российского солдата. Ну, в данном случае, конечно же, солдат очень и очень жирный. Но Песков хитрый, он решил на этот вопрос вообще не отвечать, но сразу всех предупредил, что Путин соберет ближайший круг топовых российских военных преступников для того, чтобы сделать важное заявление. И все думали, что же это может быть. И Путин действительно в бункере собрал постоянных членов Совета Безопасности Российской Федерации. Это, еще раз, топовые крысы от Медведева до Матвиенко. И знаете что? Он там размышлял о ядреной бомбе. Он решил не замечать, что в Крыму происходит, и не только в Крыму, и предложил американцам продолжить договор о стратегическом наступательном вооружении. Что это такое? Мы немножечко подзабыли об этом, но в 2010 году так называемый или почти президент Дмитрий Медведев с Обамой подписал этот документ. И, внимание, 5 февраля 2026 года его срок истекает. И бункерный такой и говорит, что в принципе мы с американцами тягаться не хотим по поводу минитменов, трайдентов. Кстати, одного трайдента, если бы он прилетел точно в цель, где заседали эти ушлепки, было бы достаточно для того, чтобы никто больше не размышлял по поводу Третьей мировой войны. Трайдент, конечно же, пока не прилетел, но зато все точно выяснили, где находится этот самый глубокий кремлевский бункер. Подписывайтесь на мой YouTube-канал, называем здесь вещи своими именами. Значит, что важно? Путин, вот тот самый Путин, вот эта вот кремлевская потвора, которая сейчас ведет самую кровавую войну в истории современной России, делает вид, что у него все хорошо. И он просто решил помериться ядерными дубинами с Соединенными Штатами. И, внимание, там зазвучали странные речи о том, что нет ядерной войны, о том, что нет гонки вооружений. Подчеркну, и в этом ни у кого не должно быть сомнения, Россия в состоянии ответить на любые существующие и вновь возникающие угрозы. Ответить не на словах, а путем применения военно-технических мер. Пример тому наше решение об отказе от одностороннего моратория на развертывание наземных ракет средней и меньшей дальности. Тут интересный момент. Ракеты средней и малой дальности по Европе не летят, а по России летят. Совпадение? Нет. Это был вынужденный шаг, продиктованный необходимостью адекватно реагировать на программы по размещению в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе аналогичных вооружений американского и иного западного производства, что прямо угрожает безопасности России. Наши планы по укреплению обороноспособности страны строятся с учетом меняющейся обстановки в мире, реализуются в полном объеме и своевременно. Мы уверены в надежности и эффективности наших национальных сил сдерживания. Речь идет о ядреной бомбе. Давно он ее не вытягивал, и после этих слов, конечно, Владимир Мудозвон, главный ядерный ртоманьяк, получит новую пилюлю. Будет рассказывать теперь, что их бомба готова
к применению. Но Маничелло на самом-то деле, когда говорит, давайте продолжим СНВ-3, на самом-то деле говорит о том, что можно и без ядерной бомбы. То есть на самом-то деле эти заявления ВВХ, они как раз в части деэскалации вот этих вот ядерных заявлений. Но в то же время не заинтересованы в дальнейшем наращивании напряженности и подстегивании гонки вооружений. Россия всегда исходила и исходит из предпочтительностей и приоритетности политико-дипломатических методов поддержания международного мира на основе принципов равноправия, неделимости безопасности и встречного учета интересов. Смерть российским оккупантам. То есть главное в этом срочном заявлении Путина, как я уже сказал, продолжение СНВ-3. То есть это никоим образом не касается той войны, которую ведет сейчас и здесь Российская Федерация. А это значит, что ни Песков, ни Путин не соизволили ответить на главный вопрос, что же происходит в Крыму. А ведь происходит не только в Крыму. Дело в том, что сегодня мы получили вот такое сообщение от сил специальных операций. Тут маньяк, а тут, внимание, сожженный российский комплекс С-300, С-400 «Триумф». Где его сожгли? Ведь это вообще принципиально важный момент. В Калужской области. Если посмотреть на карту, пока еще длинной России, то Калуга – это как раз по дороге в Москву. И теперь, внимание, если мы проанализируем все сообщения, которые звучали в последнее время из Крыма, то выяснится, сначала добрые, ну, не для всех, конечно, но тем не менее очень смертоносные украинские дроны, в основном Главного управления разведки, выжгли эти С-300 и С-400 на территории оккупированного Крыма. А теперь с полуострова приходят очень и очень серьезные новости. Не только о том, что сожгли дачу ФСБ, дачу Путина, но и прикладные сообщения о том, что на полуострове горят российские аэродромы вместе с военной техникой. Сегодня Головное управление разведки показало, и мы видим это сейчас на своих экранах, как жгли опять летательные аппараты. Соответственно, сгорел очередной Ми-8 и 2 самолета Б-12 «Чайка». Это на самом-то деле уникальное достижение. Эти самолеты раньше мы не уничтожали. Они нужны для того, чтобы обнаруживать подводные лодки. Скажем так, они нам сильно не мешали. Тут же в ведении оборонительных боев, потому что россияне их особо не использовали. Но вопрос в следующем. А почему Крым стал таким дрявым? Вы пишите свое мнение в комментариях. Я хочу просто всем напомнить, что на прошлой неделе подобная резня уже в Крыму была. Вам спешу напомнить, что подобная бавовна в Крыму стала происходить очень и очень регулярно. Еще не каждый день, но тем не менее. Дело в том, что буквально несколько дней назад дроны Главного управления разведки, они прилетели на полуостров и, соответственно, что они там сделали? Это очень показательное выступление. Соответственно, горели и на прошлой неделе Ми-8 в Крыму, и опять Ми-8 горели. И, соответственно, РЛС Небо-У, дорогостоящая система, тоже горела. Но тут же главное, что тенденция. И эта тенденция, она просто потрясающая. Согласитесь, если за неполную неделю в Крыму на стоянке было уничтожено как минимум 4 вертолета и 2 самолета, это просто потрясающе. Что, вертолеты? Целый.
Все валяется. В дереве там фюзеляж. Вон фюзеляж. Единственный недостаток в этой всей истории – это отсутствие на борту экипажей. Было бы неплохо, чтобы на концерт Кобзона они отправились все вместе. Те, кто вчера был в ресторане в Фаросе, ну и, соответственно, вот эти вот военные преступники. Вертолетов в Крыму становится меньше. А все почему? Потому что стало меньше комплексов ПВО. Поэтому Маньячелло, конечно, вместе со своими военными преступниками, вот они собрались все тут вместе и думают, что замышляют что-то неладное, могут часто из бункера теперь не выходить. Вот так это выглядело. То есть Путин рассказывал о том, что у него все якобы хорошо. А в это время в Крыму горит ясно и будет гореть еще сильнее. Из важного. Начали приходить странные сообщения с болот о том, что там со стабильностью, ну не то что плохо, но она в некотором роде другая. Тут иноагенты, плохие люди провели соцопрос и задали вопрос а-ля 2-3 дня, что там той Украины, говорила Маргарита Симонян, когда была жива. А теперь вот спросили, как вас затронула спецоперация, то есть вторжение в Украину. Внимание, у 30% россиян погибли родственники, друзья или знакомые. Ну еще 28% воюют родственники, друзья, знакомые, сам участник СВО. То есть и дебилы тоже принимали участие в этом соцопросе. Эмоционально тяжело 20% российских потвор. Им грустно, печально, страшно. Они переживают. Жалко россиян? Нет, не жалко. Судя по тому, что происходит в Крыму, в некотором роде это только начало. Какое-то количество значимое россиян переживает по поводу цен, им тяжело материально, тяжелая экономическая ситуация. Ну, здесь все стабильно, тяжелая экономическая ситуация для большинства россиян была и до войны. Соответственно, разрушены родственные связи с Украиной. Этот вопрос тревожит 6% мразиан. Санкции, закрылись границы, ушли бренды. Это тоже мразиан в некотором роде беспокоит. Много раненых и инвалидов. Эта тема, конечно же, не в топе. Это же Россия. Им на своих насрать. Полеты дронов, постоянные атаки беспокоят 2% россиян. И вот эта вот цифра, на самом-то деле, она самое важное. Самое важное для нас. Это говорит о том, что мы слишком мало бомбим Россию. Мы слишком аккуратно ее бомбим. НПЗ, военные объекты, военные заводы. А нужно, чтобы 30% как минимум российских потвор говорили, что их затронула специальная операция, потому что полеты дронов и постоянные атаки, и постоянные воздушные тревоги. Вот так вот мы понемножечку придем к взаимопониманию и к тому, как говорит Владимир Путин, что безопасность одних не должна быть обеспечена за счет других. Очень показательно, что только 2% россиян обеспокоены тем, что Путин там строит Северную Корею, запрещает соответствующие приложения IT-гигантов, ну, то есть Facebook, Instagram, YouTube и так далее. То есть мы на правильном пути в части Крыма и на правильном пути в части формирования общественного мнения на территории России. То есть нас убивать Западу было можно. За это никаких угрызений совести они не испытывают. Напоминаю, Украина – это Запад. Поддерживайте вооруженные силы Украины, нашего главного переговорщика, в рамках СНВ-3 и не только СНВ-3. Теперь внимание, значит, московские студии сейчас занимаются тем, что с каким-то
безумным изяществом и интенсивностью вылизывают Дональда Трампа. Делают они это настойчиво, уверенно. И иногда кажется, что они даже забыли о своем фюрере. Владимир Путин отошел окончательно в России на второй, на третий, на 105-й план. И сейчас, соответственно, все красивые слова, они звучат непосредственно в адрес Дональда Трампа. Таким образом, пропаганде дали команду лизать без остановки. Главное сделать так, чтобы американцы не ввели дополнительных санкций против России. И вот этот вот посыл Путина в части СНВ-3, что вот мы готовы не расширять на свои ядерные арсеналы и не вести гонку вооружений, это же тоже сказано для Дональда Трампа. Но есть один важный момент. Когда подписывался этот документ в 2010 году, как я уже заметил, Обамой и почти президентом Медведевым, тогда был другой исторический момент. Теперь говорить исключительно о двухсторонних документах по стратегическим ракетам едва ли захотят американцы, потому что Китай очень активно производит эти ракеты и создает ядерные заряды. И если когда-то планета придет снова к каким-то документам, ограничивающие стратегические наступательные вооружения, то без Китая едва ли эти договоренности будут иметь смысл. Но русские пока лижут Трампа, и делает это ядерный маньяк. Лижет сам и требует, чтобы лизали все остальные. Это забавно. Он это сделал, политика да? военная, Хорошо. да, и экономическая. Минуточку. Потому НАТО, что- это же международные дела. Насколько он заставил НАТО увеличить выплаты? Удалось. На 3,5%. Да. Правильно. Что не мог сделать никто до этого. Реально. Он нанес удар по Ирану? А я же не спорю насчет того, Нет, ну что... то есть говоря о международных делах. Мало этого, они продавили продление санкций. Они де-факто остановили войну между Ираном и Израилем. Санкции против кого? По-моему, все-таки против России. Ну, как минимум, они не отменены. Так? А вот история успеха Дональда Трампа в части увеличения военных расходов стран НАТО. Это вообще для кого? Для кого Трамп требовал увеличить расходы на оборону? Правильно, для того, чтобы можно было эффективней уничтожать россиян из европейского оружия. Тех россиян, которые находятся на территории Украины. Нравится нам или нет. Трамп еще года у власти нет. Вы хотите, чтобы вам... Трамп пока всего лишь расставляет аккуратно фигуры на доске. Это еще пока дебют. Это пока дебют. И когда говорят, а что это он за несколько месяцев ничего не сделал, назовите мне хоть одного президента США, который за аналогичный период времени добился бы большего результата. И иногда мне кажется, что от интенсивного лизания американской администрации у некоторых скоро будут мозоли на языках. Но Владимир Соловьев так интенсивно это делает, что складывается впечатление, что Трамп купил телеканал Мордор-1. Может быть, Владимир Соловьев, он иностранный агент, получает уже американские айфоны и другое жалование в этих зеленых бумажках. По-моему, любимого певца кровавого режима пора проверить. У них теперь мода в иностранные агенты записывать тех, кто раньше восхищался болгарами и Путиным, а теперь исключительно Дональдом Трампом. Что еще важно? Значит, эти люди, они собираются на российском телеканале, ну, его еще не переименовали в Трамп-1, пока это все же Россия-1, и очень так иносказательно, я бы даже сказал, стоят и подмаргивают о том, что Путин шизик. Ну вот правда. Давайте-ка просто вслушаемся в эти слова. Вообще-то говорит доверенное лицо ВВХ. Вся Европа, она пронизана этими эмоциями.
А для них это совершенно... И они превалируют, они совершают нерациональные, иррациональные уже поступки, поскольку вообще для них признание поражения от России неприемлемо абсолютно. Почему он тут подмигивает? Дело в том, что они используют так называемую технологию перевертыша. То есть они творят военные преступления и потом с каменным лицом рассказывают о том, что это не они, а кто там, Украина, Запад, ну, Запад уже нет, а Европа, а Трампа они лижут. 150%. Это для них, это эмоционально, потому что если говорить о разуме, это неразумно. Это неразумно. Из этой ситуации разумнее выйти через переговоры, через какие-то взаимные компромиссы. Нет, они не могут этого. Для них это абсолютно невозможно, именно в силу того, что ими руководят абсолютно вот эти иррациональные эмоции. Теперь внимание. Давайте по факту. Кем руководят эмоции и иррациональные желания? Все европейские лидеры фактически в один голос хором говорят о том, что Путин просто прекрати стрелять. Говорит это и Трамп на самом-то деле. Но кто, внимание, продолжает войну? Ну, кажется, ВВХ вот с таким вот общественным мнением, где каждый третий уже имеет погибших родственников, друзей и знакомых. То кто же тут иррациональный? Может быть, все-таки Владимир Х? С этим ничего не поделаешь. Я к чему это говорю? К тому, что я не могу себе представить, чтобы они согласились на прекращение войны ни при каких условиях. Или это должно быть действительно уже какие-то такие обстоятельства, которые вынудят их на это. И я думаю, что президент Соединенных Штатов не поможет здесь. Вам не поможет точно, сколько бы вы ни лизали Дональда Трампа с разных сторон, используя там московских попов, которые там всячески отвешивают комплименты Дональду Трампу. Это не сработает. Но факт остается фактом, что прекратить боевые действия предлагают россиянам. Ну или этому маньяку, главманьяку из бункера. А что он делает? Он отказывается. Я говорю к тому, что нам надо понимать, что это так. И добиваться в этом смысле победы и действовать в соответствии с этим. У меня ощущение, что нету никакого другого выхода из этой ситуации, кроме как военного. К сожалению, говорю. Соответственно, нам надо сосредотачиваться На войне и готовиться к новой мобилизации. То есть кремлевские дедушки, вот эти вот полоумные товарищи, они считают, что вот этот вот показатель, когда у трети россиян уже есть погибшие родственники, друзья и знакомые, этого недостаточно и мало. Это при том, что, внимание, глубина ударов по российской территории расширяется фактически с каждым днем. Наши талантливые разработки. Изобрел, опробировал, запатентовал, запил. Не получил с этого дела ничего, в отличие... Разбогател, но не ты. Да. Хуже, никто не разбогател. У нас в стране богатеют обычно финансовые структуры. Но при такой ставке и при таком подходе... А вот уже и база от российских пропагандистов. Некоторое время назад Владимир Путин собирал российских вдов и рассказывал им, какие молодцы их мужья, что они сдохли. И говорил о том, что лучше уж сдохнуть в Украине на поле боя, чем, соответственно, от водки. А все в конечном счете сводится к одному. Запил и не разбогател. И едва ли у них это получится. Почему? Потому что эта страна называется Россия, все-таки официально в ООН ее называют пока
опять оговорился, Россией. Все равно, Россия, да, она будет побеждена, не надо бояться большой войны, Россия никогда ничего не применит, так сказать, да, давайте переть буром, мы сейчас бесполетную зону установим, мы сейчас то, мы сейчас это и прочее, прочее, прочее. Вот это разве не двигает к Третьей мировой войне? Поэтому, если Трамп действительно хочет, чтобы Третьей мировой, так сказать, войны не было, да, и чтобы он в том числе был бенефициаром этой ситуации, ему надо понять, что европейские элиты в этом смысле не просто не союзники для него, они действуют против него, да. И тогда вопрос, вообще Трамп, так сказать, он понимает ли, что происходит, и второе, где его играют, а где он играет, да. И теперь насчет играет пункт второй. Мне кажется, что все-таки здесь надо очень осторожно, значит, с товарищем американским президентом иметь отношения, хотя надо иметь, несомненно, вот, но тем не менее. Вот опять же, вроде бы Трамп не Обама, Трамп не демократы, а тему они качают, в общем, с разных сторон примерно ту же. А давайте убедим всех наших противников, что в принципе применение ядерного оружия – это за скобками. Условно говоря, так сказать, ну вы там воюете на Украине, ну воюете, так сказать, да. А ядерное оружие, давайте так, как будто вы, я знаю, что оно у вас есть, но как будто бы сделаем вид, что у вас его нету. Они отвлеклись от лизания Дональда Трампа и напомнили всем, что у них есть ядерная бомба, и они ее обязательно применят. И Путин об этом тоже говорит, что вот она у нас есть. Только вот, внимание, вопрос. Так уж повелось, что в России к ядерной бомбе языком тянутся, когда что-то у них идет не по плану. Во время учений идет показ техники, и до 100 тысяч военнослужащих участвуют. А если же верить западникам, у нас армия все, стерлась, ее нет. Еще не все мы это прекрасно понимаем. Но Мудозвон надувает щеки, говорит об учениях Запад-2025, о том, что там принимало участие до 100 тысяч военнослужащих. Хочется сказать, ребята, 2 военнослужащих армии России – это тоже до 100 тысяч. Все погибли, мы ничего не добились, воевать нечем. Тогда почему они все время говорят о мире? Но если они уже победили в войне, как они говорят, ну так давайте. То есть у них какое-то странное несовпадение позиций. Они все время говорят о том, как у них здорово и как у нас плохо, но при этом почему-то нас все время уговаривают остановиться, вместо того, чтобы сказать, ну если у русских все плохо, давай мы их сейчас победим. При этом у нас так все плохо, что 20% украинской территории уже освобождено. Захвачено. Ключевой момент. Они знают, чья это территория, и мы ее вернем. Так что, как они начали работать не в такт. Один народ Путина говорит о том, что Европа не хочет останавливать войну, а вот у Мудозвона совсем другое мнение. В этом разберитесь. А мы разберемся с вами. Смерть российским оккупантам. Подписывайтесь на мой YouTube-канал. Называем здесь вещи своими именами. НПЗ будут гореть. И будут гореть российские аэродромы. Рано или поздно это будет касаться самолетов российской тактической авиации. Надеюсь, что и Паутину-2 мы тоже все увидим. Подписывайтесь на канал. Называем здесь вещи своими именами. Україна була, є і буде. До зустрічі!